Виктор Иванович, как раз началась подготовка? И это первый контрольный матч, да? Какие ну, Да, это первый контрольный матч наш, но это, это даже не подготовка, это быстрее просмотр игроков потенциальных, которые должны нам помочь усилить команду, ну и подготовка ко второму кругу. Так что назвать это полноценным как бы, сбором, это, скорее это просмотровая кампания. Ну и как вам игра потенциальных новичков? Ну, некоторые ребята неплохие. Понятно, что мы первый состав поставили такой сборный, они приехали с разных городов, с разных команд. Это было очевидно, что они не сыграют, ну в нужном ключе. Ну и второй тайм, конечно, когда вышли все уже наши ребята, которые уже можно сказать полгода вместе играют, конечно, совсем другое тут картина сразу резко поменялась и. Ну, результат тут не важен, тут пока важны именно ну, сыгранность и ну, картинка, которую мы пытаемся донести зрителю, ну и сама игра, которую мы хотим увидеть. Ну, где-то она сегодня более-менее так проскальзывала. Ну, я думаю, что еще есть время, и это все и улучшится, и все будет нормально. Чем можно сказать, что вы переглядали где-то краем ока и до каких игровцев из Спарты? тут можно сказать, всем дорога в команду открыта. Если интересный футболист, неважно, в спарте он или в реале, так что милости просим. Ну, естественно, если кого-то увидим, то у нас еще есть достаточный список игроков, но у нас просто пока нет возможности, потому что много людей на тренировке, и всех посмотреть просто не получается. Так что мы так разбили немножко по этапам. Будут еще какие-то мини-каникулы команды? Дискусс... Ну, ну 20, мы до 20 числа работаем, и уже с 10 января уже приступаем уже конкретно к работе. Так что еще будет 20 дней, 3 недели еще будет перерыв. Удачи. Спасибо.